Друзья, всем привет, ну что ж, завтра 23.00, ведь будет матч у Лизе Конференции. Перший Тур, загальный групповой этап Лиги Конференции, шотландская команда Абердин. У себя дома будет принимать Шахтар Донецк, Орды Турана. Ну и сегодня, друзья, хочу поговорить про Абердин, про Донецкий Шахтар. Давайте про все будем с вами говорить. По порядку очных матчей между командами не было, поэтому давайте просто подумаем о результаты команд. Абердин 4 поразки, одна ничья. С вот бачим у команды. Фал... Фалкирку проиграли 0-1. С командой Ливингстан ничья 0-0. Програли Материалу 0-1. Програли Данди Юнайтед 0-2. И Материалу. Это поразка 20 вересня. Это был Кубок Шотландии. Ну, 27 вересня уже в чемпионате Материал перемагаю. Причем же таки на 90 плюс 2, на 90 плюс 7 хвилин Материал забивал. Тотальное овладение от Материала. И они абсолютно по делу перемогли. Вон доминували, больше володели мячами. И если говорить про Бердин, то пока еще команда на 12 позиции. В чемпионате Шотландии после 6 туров, а это пока что станет позиции, пока что Бердин... Бердин... 12 позиции там Хардс пока еще лидирую, салтик Селтик другой, ну а все бердин еще 12 место, минус 9 разницы забытых то да пропущенных, пока еще 0 забитых мяча и лишь одно очко. Вот, пока еще не наикращий початок для Бердина, хотя вот компанию до 4.25 команда пустила на 5 позиции 15 поразок, 15 промок, 8 ничьих. 61 мяч, правда, команда пропустила, это дуже богато, 48 забили, минус 13 было резонанс забытых пропущенных, но ну, пятая позиция за командой Абердин была. И команда Абердин в НАТО распочинала свой шлях с квалификации Лиги Европы, играла Медповедный матч плей-офф с Ничего 2-2 21 серпня. А вот там а, Берлиджа, забивали за Стяву, Чизоти отримали черную картку. Ну 0-2 Стява выигрывала, а Бердину у Менчестя команда сделала камбэк, и Бердин команда доминировала, тотальное владение. Вот. Но все-таки у в дома Стява все-таки обыграла. А Бердин тут уже навпаки, Стява полностью доминировала. Вот. Ну, а после всего мы увидим, что пора. в Галлея Бердина было 16 серпня. Это был Кубок Шотландской Лиги. Горинок Мортон команда обіграла. Потом 7 тур. Мы матч против Данди. Потом сент Мирин, потім Потом Лиза Конференция и Кофины. Вот. Ну, и всякое, друзья, так. Такой календарь. Шотландської команди Абірді. Якщо казати про Донецький Шахтар, то віце-чемпіон України зайшов на першу позицію. Вперше Шахтар Донецьк у цьому сезоні, взагалі-то довгий вже час, команда повертається на вершину турніру таблиці в Україні 0 2 нічих, 5 перемог, 17 очок, одна з найкращих атак в Лізі, 14 забитих м'ячів у Шахтаря. Одна из наикращих оборон, 4 мяча пропущенных, плюс 10 резных забытых то пропущенных. Ну и команда с Донецка выходит на первую позицию, упражая Чекуевский Динамо на 2 заликовых пункта. Ну и металлиста Колос Шахтаров упражая на 3 очка. А на панне матче Шахтарян троху обиграла 4-0, до того Луганскую зеро обиграла, Полесье обиграла, Александрия обиграла, с металлистом была ничья. На ну, шутер такой уж, как и команда Абердин, распочиналась свой шлях с Лиги Европы с квалификации. Прошли без шанса Фильвес 6-0, без разбил разбили 6-2. От Платинекса вылетели по пенальти. Дуже знаете, про Капараска, Шахтар, Краф. Здорово, Шахтар. Я уже был бывшим для того, чтобы побеждать Платинекса. Да? вот, второй, еще попробуй. Команда вылетает, попадая на сервет и в наимоверном шоку. В матче за рахунку. два команды помогают сервет. Кивен Сахалав. Кизара с я футболистом Шахтера, я футболистом Фулхима. Кон Элиас, забыв про мяч, и вывел Шахтер Донецк в Лигу Конференций. Вот. Ну и завтра Шахтер Донецк, первая в своей истории, команда с Донецка будет играть в Лизе Конференции. Шахтар играет в Лиге Чемпионов, и в Лизе Европы. И тут впервые в истории, да, это будет Лига Конференции у Шахтаря. Он у Каишевского Динамо, так уж. Справедливости ради. А, бачим еще две украинских команд нас будут представлять данные в Европе. Динамо, и Донецкий Шахтар. Две украинских команд будут представлять турнир Лига Конференции, тому трымаем кулачки за Киевское Динамо, то за Донецкий Шахтар да то рано. Важливый завтра матч для Шахтара. Шахтар Донецкий, я вважаю, Шахтар фаворит. Первое, если мы сейчас берем эти последние матчи и результаты команд Шахтар Донецкий выглядят симпатичнее, у Шахтара результаты. Пока еще Берди на остальной позиции в чемпионате Шотландии, да, конечно, Берди не будет на Шахтаре, выйдет какой-то в жизни. Но я, знаете, я бачу зараз результаты команд, и, в принципе, Шахтар, мне кажется, зараз в краще, в краще физически команда подготовлена Шахтар Донецк. Я все-таки, знаете, друзья, мне какой Шахтар зараз больше подобается. Вот. Шахтар явно зараз выглядит... А, Цикавейша Миша На Берлін не Пауна, шотландская команда, очень довольно-таки неприятная. Звичайно, еще играть на выезде с ними нелегко, но я, друзья, уважаю що Шахтер тут фаворит. И, в принципе, думаю що педопечный Арда Турана, все-таки забирает 3 очка. Хотя, звичайно, еще матч будет нелегким. 8 матч будет нелегким. Я думаю, так, да, Шахтар Донецьк варі, Я думаю, що Шахтар буде і чим більше владети, Шахтар буде більше проводити час на половині поля команди Abiergін. Тобто я, друзі, думаю, що саме Шахтар Донецьк буде диктувати темп матча, Ось, думаю, що саме Шахтар Донецьк буде диктувати темп-матчі. Тому такі, думаю, знаєте, друзі, більше часу буде проводити саме Шахтар Донецьк. Друзі, то ж так, завтра я очікую хорошого футболу. Для мене фаворит наша українська команда з Донецька. Я вважаю, що наша команда друзі, вважаю, що наша команда фаворит, Шехтер Донецька, думаю, фаворит. Я думаю, у мене буде одна думка. Я, по-перше, віду перевагу до Донецькому Шахтарі. я вважаю Шехтар Фаворитом. Думаю, що три очка будуть за командою з Донецька. Да, то думаю, что Шахтар Донецк обиграет Берлин, думаю, что эта перемога будет, ну, нелегка. С каким-то минимальным рахунком, может, 0-1, может, где-то 0-2, 1-2. Ну, думаю, друзья, что все-таки Шахтар Донецк переможет Берлин, поэтому, знаете, у меня такая думка. Думаю, что Шахтар Донецк обиграет Берлин с каким-то минимальным рахунком думаю, друзья, что Шахтар Донецк с тремя очками этот матч завершит. Друзья, как так. Но, конечно, еще не соперника никого не можно. Бердин играет дома. И, в принципе, шотландские команды, они физически, дуже... физически неправильно подготовлены. Так, кризисовая оперативный. Шахтар Донецк краще, мне кажется, физически. Зараз, но все равно, все одно Бердин может выдать матч жизни. Поэтому, зачем еще недооценивать эту команду не можно. Но... Я думаю, еще Шахтар Донецк тут мая забирать 3 очка. И думаю, еще Шахтар Донецк эти 3 очка из Дубуды. Хочет, друзья, побожатая Абердину Доброты. Хорошая, прекрасная команда Шотландии. Донецкому Шахтаре Доброты. Вам, друзья, вечера сердце. только доброты, любви и счастья. Ведь это же самое главное. Доброта, счастье. А вам, друзья, это и боже, Бережите себя. Всем до побачения. Всем пока.